Özbek, Türkmen, Uygur, Tatar, Azer bir boydur. Kara, Kalpak, Kırgız, Kazak bunlar bir soydur. 9 мая в честь 78-летия победы в Великой Отечественной войне посол Кыргызской республики в Азербайджане Кайрат Усмоналиев в Баку в составе группы, состоящей из дипломатических корпусов разных стран, посетил памятник Победы Второй мировой войне, где возложил цветы к монументу. Кыргызстан – небольшая страна с 6-миллионным населением, но здесь проживают представители около 100 разных национальностей, душа в душу. Кыргызы, русские, турки, азербайджанцы, узбеки, уйгуры и многие другие. Мы вновь находимся недалеко от столицы, в Высокотинском районе, в селе Дмитриевка. Сегодня не только члены этой семьи, но и соседи, однополчане совместно подготовились с особой тщательностью к нашему приходу, чтобы продемонстрировать нам свои обычаи, традиции, культуру, быт, образ жизни, национальную кухню. Жители села Дмитриевка не пожалели сил, энергию и активно показали свои национальные традиции съемочной группе программы «Мост дружбы». Yaylanın yoldaştır, yarimin gözü yaştır. Beni yandıran bir ala göz bir kaştır. Yaylanın yoldaştır, yarimin gözü yaştır. Beni yandıran bir ala göz bir kaştır. O yaylalar çimen bağladınız mı? Ben gurbete gidende kızlar ağladınız mı? O yaylalar Сегодня в 4 часа утра, без всякого объявления войны, германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Как тюрки Ахыска оказались в Кыргызстане?
Еще в годы Великой Отечественной войны многие народы, дальневосточные, корейцы, немцы Поволжья, Северного Кавказа, крымские татары и многие другие были подвергнуты принудительной депортации из родных мест. Кыргызстанцы сделали все, чтобы обустроить спецпереселенцев на новом месте, облегчить их тяжелейшее положение. 86 тысяч турков-месхетинцев были депортированы в 1944 году из Грузии. Около 17 тысяч человек погибли в пути от голода, холода и болезни. Депортированные турки Ахыска были рассредоточены и расселены по отдельным аилам, поселкам в различных областях и районах Кыргызстана, Казахстана и Узбекистана. Сегодня на территории Кыргызстана проживает около 50 тысяч турков Ахыска. Известно, что турки Ахыска являются одной из 80 народностей и этнических меньшинств, которые объединяет Ассамблея народа Кыргызстана. Рассказывает представитель ДАТУБ, руководитель общественного объединения турок Ахыска в Кыргызстане Атамшах Дурсунов. Турки проживают в 4 областях. Это Ош, Джалабад, Талас и Чуйская область. Нас выселили в 1944 году, 14 ноября. Они целый месяц ехали. И зимой, когда холод, они попали сюда. Было очень холодно. Киргизы нас приютили, куском хлеба поделились. Мы по сегодняшний день здесь мы живем, своим трудом зарабатываем. И мы всегда в казну Кыргызстана, в экономику Кыргызстана свой труд вкладываем. Моя бабушка 13 ноября в соседнее село к матери пришла. И как раз в эту ночь окружили, и она с моим отцом попала в Кыргызстан, а 3 ее дочерей попали в Самарканд. Мой дед в 1944 году его скомиссовали. Он потерял ногу на войне. И когда приехал в Ахыска, ему в военкомате сказали: а ваши переехали. Куда переехали? В Среднюю Азию, говорит. Может, Самарканд. И вот он год искал. Нашел 2 дочерей, одна умерла. И через 5 лет он еле бабушку нашел. Тогда связи не было, телеграмм не было, дозвониться невозможно было. И вот он искал в Казахстане, Кыргызстане, и бабушку нашел вот в Кеминском районе, в Чумкургоне, с моим отцом. И вот он перевез этих 2 дочерей, и вот они здесь жили, а потом переехали в село Качкарбаево. Вот так у них была очень тяжелая судьба. Мы благодарны Кыргызстану, благодарны этой земле плодородной и благодарны этому народу. Мы все здесь живем, потому что у нас здесь сегодня есть работа, наша родина Кыргызстан. Мы Кыргызстан очень любим и живем здесь. Моя мама рассказывала, мы детьми были, нам всегда было интересно, когда она рассказывала про Ахыска. И всегда у нее слезы были на глазах, она рассказывала. Еще он говорит, когда приехали солдаты, нам сказали: вы на 3 дня едете, ничего не берите, все оставайте. И всегда она благодарила какого-то солдата, грузина. Он говорит, он пришел, сказал: вас обманывают, возьмите с собой что-нибудь. Ну, дедушка взял 2 мешка пшеницы и в дорогу сюда приехал. Эшелоны стояли возле моря. Вот и решался, целую неделю мы там были, или нас в воду, говорит, или сюда. Потом, что случилось, переубедили. Мы не были на войне, говорит, но мы хуже пережили вот этот переезд, что, считай, мы были на войне. Ну, спасибо киргизам, говорит, они нас здесь хорошо встретили, они действительно последним куском делились. И вот этот тушак, говорит, половина они спали, половина мы спали, и хорошо. Ну, благодарны мы тоже им, киргизам. Спасибо им, что приняли. И мы сейчас с ними очень дружно живем. Да. Все, что у них было, говорят, они как свой семью считали. Кыргызский народ хороший народ. Меня отец спокойно сказал: кыргызов никогда не обижай. Никогда нет самой. Ну, нация неплохой. Есть в каждой нации и хорошие, и плохие. И кыргызы хорошие, и турки хорошие. Ну, есть не без этого. Мясо без костей не бывает.
Кыргыз очень хороший народ, гостеприимные. Члены общины турок Ахыска, живущие в селе, общаются достаточно тесно. Соседи регулярно ходят друг к другу в гости. Во время семейных торжеств, праздников и других мероприятий женщины села собираются в одном доме и готовят все вместе. Сегодня поводом для этого стал приезд съемочной группы «Мост дружбы». К приходу гостей турки Ахыска готовят самые вкусные угощения. Yaylaya bakar, yayla suyundan akar. Güzel yarım dururken çirkinlere kim bakar? Yayla yaylaya bakar, yayla suyundan akar. Güzel yarım dururken çirkinlere kim bakar? O yaylalar yaylalar, çimen bağladınız mı? Ben eskene gidende kızlar ağladınız mı? O yaylalar yaylalar, çimen bağladınız mı? Ben eskene gidende kızlar ağladınız mı? Yaylanın yolu taştır, yarimin gözü yaştır. Beni yakıp yandıra, bir ağla göz bir kaçtır. Yaylanın yolu taştır, yarimin gözü yaştır. Beni yakıp yandıra, bir ağla göz bir kaçtır. O yaylalar yaylalar, çimen bağladınız mı? Ben gurbete gidende kızlar ağladınız mı? O yaylalar yaylalar, çimen bağladınız mı? Ben eskere gidende kızlar ağladınız mı? Yayla yaylaya bakar, yayla suyundan akar. Güzel yarım dururken çirkinlere kim bakar? Yayla yaylaya bakar, yayla suyundan akar. Güzel yarım dururken çirkinlere kim bakar? O yaylalar yaylalar, çimen bağladınız mı? Ben eskene gidende kızlar ağladınız mı? O yaylalar yaylalar, çimen bağladınız mı? Ben eskene gidende kızlar ağladınız mı? O yaylalar yaylalar, çimen bağladınız mı? Ben eskere gidende kızlar ağladınız mı? O yaylalar yaylalar, çimen bağladınız mı? Ben eskere gidende kızlar ağladınız mı? Güzel yarım dururken çirkinlere kim bakar? Мы стараемся не забывать наши традиции, наши турецкие традиции, наши блюда, которые мы готовили, наши бабушки, дедушки. Они из поколения в поколение передают нам эти знания. Поэтому мы стараемся это не терять. Каждое блюдо по-своему какой-то праздник или в какой-то день готовится. При встрече гостей у нас одно блюдо готовится, допустим. Когда свадьба, у нас тоже специальные есть блюда, которые мы готовим. Все это у нас умеют делать наши снохи, дочери, мы их так воспитываем и стараемся не терять наши обычаи. Вот девочки сейчас могут рассказать вам, это сноха наша, это тоже вот наша тоже сноха одна, расскажет, как они готовятся, в какие праздники, в какие дни, какие блюда готовятся. Ну да, мы что видели от своих родителей, она babamızdan ne görmüşük, там, когда гости, когда вот замуж выходят или вот сноху привезут, обязательно на утро у нас делают хинкал. Названия многих блюд имеют кавказские корни, к примеру, хинкали. Это что-то среднее между мантами и пельменями. Блюдо готовится из теста, которое раскатывается тонким слоем, а затем нарезается на маленькие сочни, небольшие квадратики. В их центр кладут фарш и лепят. Хинкали варят в течение нескольких минут. Это вот, когда девчонка замуж выходит, если раньше это обычно было шакерламе, без этого не шли к снохе. Это шакерламе, это делается чисто на сливочном масле и мука. Это вот наши хачапури, gözleme с мясом. Это вот наш чаряс чорбасы. Национальная, это у нас идет после хинкала, как второй идет. Это в каждом доме, каждая сноха должна уметь это делать.
Kala kalaya karşı, atma kalaya taşı. Sen zilif gölgesinde ay balam, ben yandım güne karşı. Sen zilif gölgesinde ay balam, ben yandım güne karşı. Kaladan indim düze, su bağladım nergize. 7 ileme gittim ay balam, bir ala gözlü kıza. 7 ileme gittim ay balam, bir ala gözlü kıza. Я, Айдаров Шерзатбек Забирович, староста села Дмитриевка. Уже 15 лет я являюсь старостой. У нас еще очень приветствуют наших гостей. Нашим национальным блюдом называется фясали. У нас очень много, так бы сказать, как бы мы делимся, и каждый может по-разному готовит. Есть кулахли фясали, есть сарма фясали, есть кат-кат фясали. Поэтому каждый делает, кто как научился, как их родители научили. Поэтому у нас есть несколько разновидностей вот этого фясали. Его должны делать очень тонко, раскатывается тесто на чисто сливочном масле. Вообще у нас испокон веков идет этот обычай, что мы сами содержим коров, свое масло делаем, свой пенир делаем. Все это у нас домашнее, все это мы делаем сами и также учим наших детей, девчат, которых мы потом выдаем замуж и которые так же, как и мы, дальше продолжают нашу историю. А история наша начинается очень с давних времен. У нас очень гостеприимный народ, у нас очень уважительные семьи, особенно к старшему поколению. Мы относимся с большим уважением. Снохи у нас не должны разговаривать, когда поступают к нам в семью. У них мы как бы чисто символически отрезаем язык, и они не имеют права разговаривать. Это уважение называется к нашим старшим. Если у нас сноха приходит в дом, она должна находиться в доме ниже травы, тише воды, потому что ее не должно быть слышно. Ее язык мы не должны слышать. Есть такие снохи, что они всю жизнь могут не разговаривать. Это вот такое уважение у нас является, приветствуется у нас в наших семьях. Benim babam yüzbaşı, sesi dağı vur babam, yayılsın düşman leşi. Duman olur dağ başı, benim babam yüzbaşı, sesi dağı vur babam, yayılsın düşman leşi. Ben babamın oğluyum, Kemal Paşa torunuyum, Atatürk evladıyım, Osmanlı kanındayım. Ben babamın oğluyum, Kemal Paşa torunuyum, Atatürk evladıyım.
о нашем гостеприимстве. У нас всегда двери открыты любому человеку, который только поступит и подойдет к нам в дом. Для них самое, как бы сказать, гостеприимное уважение мы должны, как уже сказали, приготовить хинкал, также фясали, также и другие. Очень много у нас есть блюд, которые мы сохранили, и дальше у нас идут по нашему роду. Еще с Кавказа. Наши бабушки всегда делали вручную все. Сейчас у нас уже, конечно, по-другому, но мы вот это все сохранили. И это у нас находится на нашем как бы балансе, как сейчас говорят. Также мы готовим молочные продукты. У нас есть и чечиль, и пейнир. Вот это мы все сами делаем, мы не покупаем. У нас все ручное. И эти вещи даже самый маленький ребенок, девочка у нас знает, потому что мы их учим этому. Вот сейчас вот у нас такие вот блюда есть. Вот это называется чаряс хинкали. Его вручную режется она и поливается кислым молоком, заправляется сливочным маслом, домашним, обязательно домашним. Также и есть у нас синор, называется, делается с юха, заворачивается, разрезается, также поливается. Вообще с давних времен у нас йогурт является очень полезным продуктом. Раньше у нас наши старшие никогда не болели, честно сказать, доживали до 100 лет, потому что они питались только домашними продуктами, молочными продуктами, также зеленью и мясом, свежим мясом, которым они сами выращивали. Поэтому у нас блюда большинство делаются на молоке, на кислом молоке и вручную. Тесто сами мы делаем обязательно, и все это готовится дома. Вот так я хотела бы вам рассказать. Ну, если рассказать, у нас очень-очень много. Это тоже у нас ариштан называется. Он сытный, даже лучше, чем мясо. Особенно, когда у нас держат уразу. Мы ее утром готовим. Она готовится очень быстро. Поэтому утром готовим, едим. И она нас до самого вечера держит сытно. Вот это блюдо. Готовится из лаваша. Да, из лаваша. Да, нарезается соломкой. Да, потом обжаривается немножко в духовке, и утром уже она заправляется этим сливочным маслом, опять же, сливочным да, и маслом, сиропом. да, и сиропом И сладким, поэтому она это у нас еще хачапур такой же есть у нас, тоже наш национальный сыр, брынза называется. Сюда идет потом яйцо и также тесто дрожжевое. Мы вот такие наши девчата с ночи готовят. Вот такие красивые. Benim babam yüzbaşı, sesi dağı vur baba, yayılsın düşman leşi. Duman olur dağ başı, benim babam yüzbaşı, sesi dağı vur baba, yayılsın düşman leşi. Ben babamın oğluyum, Kemal Paşa torunuyum, Atatürk evladıyım, Osmanlı hanındayım. Ben babamın oğluyum, Kemal Paşa torunuyum, Atatürk evladıyım, Osmanlı hanındayım. Mustafa Kemal düşman yıkamaz bizi. Bizim bayrak kırmızı, beyazdandır yıldızı. Paşa Mustafa Kemal düşman yıkamaz bizi. Ben babamın oğluyum, Kemal Paşa
у нас есть gözleme, хачапур, gözleme. В общем, по-разному можно назвать эти блюда. Делается с мясом, обязательно с мясом, с сыром можно, потом с яйцом, с луком. В общем, что под руки у нас попадется, что у нас дома есть, мы можем приготовить те же самые gözleme. Также делается на дрожжевое тесто. И вот это тоже, вот давай расскажем тоже. Да. Вот сейчас у нас все девочки с Нохи тоже умеют все печь. Вот это пахлава. Да. Вот они пекут изюм, орехи, тоже очень сытное блюдо к чаю. Тоже подаются гостям. Да. Тоже. Ну, в нашем рационе, в нашей нации много идет мука, сливочное масло, айран. Да. Да, Это национально? Да, Это национально у нас очень идет много. И везде ручная работа. Да. Идет мука, сливочное масло, айран и творог. Баджимля вяжет такие цветные носки. Вот эти белые носки у нас называются, как девушку идут сватать, обязательно они должны быть подарок нести. Это по-нашему говорят нишан чораби. Рисунками, да? Да, видите, здесь рисунок на бело, вот это вот такими рисунками делают, специально однотонные, это нишан чораби. А такие на повседневке одевают тоже цветные, вот такие носки вяжет страна наша. Вот здесь, видите, вот навязка идет, она очень трудно, ее не каждый умеет делать. Ее накидывает и натягивает. Это ручная работа очень такая, вот как ковер, вы видите? Вот этот цветочек, да, вот цветочек. Вот каждая вот эта петелька, она накидывается. Да, вот видите, каждая сколько здесь петелька накидывает. Замуж отдают, раньше было так. Вот такой джейс был, да. 40 мужчин, если придут, всем 40 мужчинам давали носки. А если женщины, им давали носки, платочки вязаные. Демeli siz bugün bana vereceksiniz. Меня зовут Навруз, я хозяин этого дома. Это то, что выступали, это все были мои снохи, мои родственники, дяди. Так как сейчас Навруз праздник, это праздник называется День первой весны. Весенние праздники начались, значит весенние полевые работы тоже начались. И у нас, у турков, начинается весенняя подготовка. Мы всегда рады гостям, мы всегда гостеприимный народ. Те, кто к нам приходят домой, мы их уважительно встречаем, уважительно провожаем. Мы любим и трудиться, и веселиться, и работать. Так как мы приехали оттуда в такой момент, голодные, без ничего наши родители сюда попали, но мы не потерялись в этой ситуации, мы выжили. Спасибо нашим корреспондентам, что пришли, нас снимают, что в действительности есть такой народ, Ахасхат турки, что мы всегда есть и будем. Мы находимся здесь, в нашем Кыргызстане, и мы благодарны нашим киргизам, что они нас встретили, что мы с ними породнились. Я, например, в данный момент нахожусь Ökülata, это крестник кыргызского семьи. У них это очень традиционно, потому что когда к ним приходишь в гости, они очень предпочтительно обращаются со мной. Хоть я и младше их намного, они обращение ко мне ведут как со старшим. Это, оказывается, у них в традиции. Я даже очень рад, что их традиции почти что совпадают с нашими традициями.
Творческая группа «Мост дружбы» выражает особую благодарность за подготовку мероприятий во главе с руководителем турок-ахыска в Кыргызстане Атамша Дурсунову, Джафару Айдарову, Новрузу и Тахмине Сейдиевым. Уважаемые телезрители, съемочная группа «Мост дружбы» ждет и ваших приглашений. Мы готовы быть в любой точке Кыргызстана, в каждой семье, независимо от национальностей, во имя мира и дружбы.